Все, сделали страховку, подключили одну пока симку. Проезжаем храм, где мы в прошлый раз были. В этот раз уже на обратном пути заедем. Время 10 часов 2 минуты. Это местное. В Москве 9 часов 2 минуты. Едем. Там вдалеке дома такие европейского плана, да, вот это туда увидишь, что слева подъем. Да мозги здесь жить. Я бы не жила. Вот в таком домике, посмотри по правую руку, Валер. Да? Хотя бы ночь переночевать. Ребята, сейчас я выложу, это трэш. Это вы видите, что мы уже в Олимпийках сидим, и мы ледяные просто. Просто ледяные. На улице 8 градусов, ветер и дождь. Валер, твои впечатления? Ну, оно так и надо на самом деле, правильно. Выходить обязательно, такая погода. Да, ты выходишь там буквально на несколько минут, но тем не менее она создает себе впечатление. Мы в машине включили печку, потому что мы замерзли. Папа бежит, мы в шортах. Хорошо, с голыми ногами. Хорошо. Ветер страшенный. Фу, ну а где мы? Ну, вы, наверное, узнаете. Мы в том году здесь были в жару. Сейчас кое-что там с Валерой сняли. Фух, руки ледяные. Вот, выложу, покажу. Вот это приключение. Ребята, видно, не видно. Снег в горах. Машина показывает 8 градусов. Здесь зелено. Люди периодично идут и не идут. Сейчас я вам покажу. Вот он, снег. Ребята, мы здесь были. Было жарко. Сейчас снимаю. Очень холодно. Плюс 8 градусов, ветер. Дождь срывается. Поэтому очень-очень быстро. Вспоминаем. Вау! Сносит! Просто сносит! Какие красоты! Сюда зимой приехать бы, когда снежок, чисто погулять, подышать. Ну, я на лыжах. То понятно, какие тут Нет. лыжи. Это на санках страшно. Тут, чтобы на лыжах кататься, надо уметь. Ну да. Нет таких, типа, микростал. У нас работают вот эти сувениры, что вот там Настя, она ж катается. Катается? Да, она рассказывала про эти все там про снаряжение. Ребята, вот смотрите, какая дорога, по какой мы едем. Ну, красота. В машине уже включена печка, потому что очень холодно. И мы еще выходили, промокли. Горячее кофе хорошо, что есть в термосе. Носочки бы не помешали. 20 июля. Субтропика, да. А, сейчас со снегов к вечеру будем субтропика. Переходы. Главное, чтобы там не было на море дождя. Но там все равно тепло будет. Ой, какая красота.
Извините, все снимаю через стекло, но окошко даже открывать не хочется. На обгон здесь идут только смельчаки. Местные, да. И 15 регион. А мы так вот потихонечку, соблюдая правила дорожного движения, идет строительство моста и туннеля. Вот обещают, что сократят нам зигзагообразную езду, извиняюсь. Вот, так что скоро будет. Обещали в 25-м году, ну не знаю, это не это. Ну, китайцы делают. Вот. Будет классно. Ребята, в прошлый раз не взяли, вот в этот раз остановились взять вот такой вот пирожок. Не знаем, что это такое. Мы решили попробовать, в интернете почитали. Короче, вот он один. Здесь в пакете. Сейчас попробуем, что это. Их тут много продают. И именно вот в этом селе продают. Все, мы выехали на трассу. И мчим уже. Вот тут мы мчим. Действительно. Вперед на Батуми. Ну, я, по-моему, погорячилась, сказав, что мы мчим. Потому что навигатор показывает пробку на 44 минуты. Вот так бывает. Это дорога. Китайцы уже построили туннели. В том году еще его только начинали строить. Да, по-моему, вот там ехали. Я не могу не налюбоваться этими туннелями. И вспомните буквально вон несколько видео назад на нейтральной территории какие туннели. Но это позорище. Китайцы все-таки в этом плане молодцы. Посмотрим, как оно будет в эксплуатации. Но пока все шикарно. Вот мы едем и рассуждаем. Вот таких бы китайцев к нам на Вавилово кинуть, а то там уже полгода только сваи забивают. А здесь вон за год сколько туннелей, я уже в счету сбилась. Это 7-й или 8-й новые туннели запущены. Так что китайцев надо к нам в Ростов, на Вавилово. Они там быстро сделают. Не только сваи забьют, но и туннели.
реконструкция дороги на Батуми продолжается, но часть дороги уже запустили в эксплуатацию. Построены новые туннели, довольно-таки прилично. И очень удачно, что они разделили дорогу в разные стороны. Видите? В том году этого не было. Мы проезжали, только было строительство. Ну, ребята попали. Едем на юг. К морю, что называется. Вот такой вот дождь. Ужас. Погода меняется. Каждые 10 километров задает своя погода. То солнце, то ветер, то слабый дождь. Теперь вот сильный дождь, туман был. Вот как-то мы за сегодня все испытали на себе. И 8 градусов тепла, и 23 градуса тепла сейчас, что с дождем. Ну, вот мы уже практически приехали. Ну все, мы подъехали. Вот так. Подумаем. Это набережная улица. У него там есть название, но не знаю, честно. Гостиницы строятся очень много. Быстро вам сейчас покажу номер. Уставшие, надо заселяться. Господи, только таскаем вещи. Здесь мини-кухня с холодильником. Диван раскладывается, большая кровать, балкон. Вид завтра покажу. Вторая комната. Тоже шкаф. Выход на балкон. Ну, вот такая вот обеденная зона. И вот такая вот душевая кабина. Стиральная машина. Ну, толчок. Все шикарно, все хорошо. Фу. Все, заселяемся.